Пап, а чего они вот так Дерутся. чего делают? Вон третий подошел. Ой, ты глянь. Вот это да! Иди, как он сделал, да? Чтобы его только кормить. Хитрый, да? Глянь, обиженный идет. Господи, Обидели. Злата, отойди, дочь. чего? Он обиделся, пошел, видишь, один. Хитрый подальше отошел. А этот, глянь, этот прет сюда теперь. Слышишь, какой вредный? Глянь. Ой, Як. Вон Денис. Смотри. вот, смотрите, давай вот это. Ой, вон, блин, черные такие. Что это, пап? Сейчас посмотрим. Ух, это большие какие. Это не будет. Это без рук. Нет, волосики. Глянь, какой большой Денис. Глянь, какой Волосатый. А кто это? Кто это? Смотри на него, читать. Як. Я? Вон сколько мухам, а чего? В нем мухи. Он беленький, глянь, маленький какой он. Как косля. Он косуля, глянь, какая красавица. Этих боится, смотри. Папа, он не кусает? Ой, какой миленький, да, папа? Ой, молодец. Лань, смотри. Лань. Какая красивая. Эй, ба. Красавица какая. Глянь, территория у нее какая большая, да? А он Кто этот, тебе глянь, с рогами. один больше? Это лань. Ой, чего он так стоит? Смотрит. Один всех за кого ты? Як. О, давай на вот эту Каргатый. кожу. Смотри. Козел. Привет. Привет, мутный. Привет, котик. Какие смешные глаза, да, папа? Эть. Спрятался. А мы тебя найдем, да? Здрасте, папа. Пишешь. Пап, хочешь погадить? Ай, пойдем Пойдем дальше. дальше. Да, пойду. Привет, котик. Какие смешные глаза, да? Ой, какие. Ой, Ой, глянь, сколько их много здесь. какая. Ой, Олень. Олень пятнистый. Ну, дай носик потрогать, дай носик потрогать. Ну, дай носик потрогать. вы не играете на. Красавица. Пап, не трогай, это я. Красивый. Папа, смотрите. О, посмотрите, вот тут вот. О, смотри, блин, какой. красивый стакан. Куда он лезет? Понюхай, что я ему не дам пошел. Хитрый, да? Вон маленький, глянь, стоит какой. Глянь, дочь. Малыш. Вон малыш стоит. Зла. Вот. Не, вон малыш. Вон он стоит, гляди. О, маленький. А чего он увязал маму? Чего? О, Ой, они что? Они... Ой, мамы сейчас. Ой, глянь, сколько их тут много, да? О, Ой, блин.